вода, тут наши депутаты, да, общественные деятели, политические. Сейчас, ну вот тут у нас прецедент. Чья машина? На клумбе. Интересно, это депутат или нет? Поступает он у себя дома так или нет? Да, будем смотреть, искать. Сделать, Женя, да. И смотрим. Да ну что ж такое, на клумбу, на зеленую травку, на тротуар. Чего мы можем требовать от обычных обывателей, которые ездят под знаки, ставят машины где угодно когда вот ставят люди прямо на траве, на тротуаре. Я прошу прощения, полтавский тротуар не новыми. Человек отказывается или Андрей! Я прошу прощения, можно вас? Нельзя? А вы там на клумбе стояли? Вы не хотите общаться, да?